Ребята, всем привет, вот пришел сейф, просто мы уже слаживала пятеркой, четверкой. Шатается, даже будет скрипение. Не смогла хорошо разложить. Будем 100 оборотов. Чуть слышно, что там подшивки это включают. Такие. А, видимо, может этого не слышно, но мне очень слышно. Вот стучат они. Сейчас перестали. Пошла набор воды. Вчера добавила последний полоскание. У меня еще даже будет видео про НДЗ. Или в понедельник, или в воскресенье. Поеду к сестре стирать на индезит. Мне ее очень индезит нравится, 5 лет уже слушать. Подшипники у нее слабые, но она ставит 1000 оборотов. Ну и все, норм. Был люфт, потом я ставил 600 оборотов. Люфт пропал.
Сейчас она все равно ставит 1000. Но я буду ставить там 700-600. Сначала водички она берет мало, потом наберет вот полбака. Пошел набор воды. Сейчас посмотрим, сколько будет на первом полоскании пены. Ну, если бы я положила еще чуть меньше, то пены бы вообще не было полоскания. На стирке тоже, а я положил много. Ну, первый полоскание всегда уже будет много пены. Я не думаю, то, что если бы во всех порошках вот еще набирать, а таким как бы типа набрала, крутила и перестала. Пены нету. Вот. Водичка просто чуть-чуть совсем там. Еще набирает. Если больше, чем больше воды, чем больше пенки. Но эта пенка вот такая вот штука. Вот столько водички достаточно набрала она. Этого больше она не будет набирать. Все, ребят, всем спасибо за внимание, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, всем пока-пока.